12 марта территория Нижнего парка стала прекрасной площадкой проведения открытых соревнований по спортивному ориентированию «Веселый ветер» для всех желающих. Компас и карта – главное, что было необходимо спортсменам для участия, а для победы – скорость, память, внимание и физическая выносливость при прохождении контрольных пунктов. Тщательно продуманная дистанция, хорошая организация и морозная солнечная погода стали залогом успеха для спортсменов и любителей этого вида спорта. Количество участников ни много ни мало – 350 человек. Среди них спортсмены Белоруссии, дети, а также взрослые, которые с таким же азартом включались в соревновательный процесс. Для пушкинцев ориентирование – это увлекательный спорт и время, проведенное с пользой для здоровья. А для победителей – зачет в спортивных достижениях.